Всем привет! Сколько наэкономили мы, вот, установив солнечные панели. Полный месяц прошел, седьмой месяц, июль. Это сгенерированная электроэнергия. Здесь показано на приложении чисто то, что выработали солнечные панели. И сразу без К философии потом, а сейчас именно по цифрам. Значит, в среднем потребление дома у нас было при нормальных месяцах, при стабильных месяцах, когда не отключалась электроэнергия. Где-то 300-350 киловатт э, час в месяц. Э, в июль был нестабильный месяц. Во-первых, это жара была очень страшная. Во-вторых, это отключение электроэнергии. Графики отключения работали четко. По счетчику 170 киловатт час получилось из горсети потребления. Считайте 300-350 и 170. Разница сразу. Вот, считайте какая. И при том, что в этом месяце потребление было больше, чем вообще когда-либо. В прошлых видео я вам показывал, что включал кондиционер уже смело и не выключал его целый день. Практически он тарабанил, потому что жарища была страшная. Здесь можно увидеть по сгенерированной электроэнергии. Пик вот жары пошел и здесь вот 11.07, 14,7 киловатт-час в день получилось. Ну и дальше там по спадающей. Сгенерированная электроэнергия э, солнечная за месяц составила 349,16 киловатт-час. Вот здесь вот данные вверху общие. Это то, что выработали панели по требованию нагрузки дома. Я так понимаю, и подправьте меня в комментариях, правильно ли я понимаю или нет, что сгенерированная электроэнергия, вот это число немного больше, чем потребленная электроэнергия солнечных панелей. Потому что просто по инвертору я смотрю, что нагрузка на дом, например, идет там 400 ватт, а панели вырабатывают с запасом больше там 600 ватт. Примерно я подсчитал, что сгенерированная 350 киловатт-час, а потребленная 300. Вот так я сделал. Ну вот считайте, в прошлом месяце общее потребление солнечных панелей из горсети составило где-то 470 киловатт-час. Из них 170 за 170 заплатили, а за 300 ну, солнце. Вот такая вот экономия, как это назвать, не знаю. Для меня главное, что, что я постоянно был с электроэнергией и даже позволил себе днем, ну, просто никуда не денешься, потому что солнечные панели, которые я установил, имеют большую возможность, 5-киловаттное поле, инвертор 10-киловаттный то есть, чтобы в холостую просто они не работали, я нагружал вот кондиционером. Ну, хорошо, жара и плюс кондиционер, это же идеально. Идеально и интересно будет в стабильном месяце попробовать, вот когда есть постоянно городская сеть и солнечные дни постоянные, частые. Вот надеюсь, что август будет таким. И тогда интересно посмотреть и сравнить. Кстати, почему август и жду ну, окончание августа, также провести аналитику. Вот такая вот по солнечным панелям есть аналитика по сгенерированной электроэнергии. Вот плохо, что здесь не показывает общее потребление из гор сети нет возможности из этого приложения. И общее потребление за месяц не показывает общее. График просто пустой. И из горсети, и из от солнечных панелей, ну вот график просто пустой. Ну вот так, чисто сгенерированную электроэнергию инвертор показывает и все. Установил я и вам показывал в прошлом видео счетчик, онлайн счетчик с Эвелинком работает, с приложением, который в онлайне тебе показывает все и подбивает итог за месяц. В течение полугода хранится информация. Вот такие графики строят. И тупо за месяц я смогу посмотреть э, потребленную электроэнергию из городской сети, то есть сгенерированная у меня будет на приложении, на том на инвертора, а в этом приложении будет ну, вот такой вот график, например, вот вчерашний день. Ну и такой же будет график помесячно, когда месяц закончится. Я его недавно поставил, поэтому тут чисто несколько дней показывает. Поэтому по истечению можно будет глянуть. И количество полностью он подсчитывает. Вот текущий месяц, количество потребленной электроэнергии в киловатт-часах. Тогда можно будет точно определить столько потребления из горсети и столько вот потребления солнечных панелей. В итоге что чего, чего добились что еще хочу сказать по потреблению из горсети прошлого месяца поднялось потребление ночное у меня двухтарифный счетчик стоит там ночной тариф поднялось потребление ночное вот днем нету потребления практически из горсети там то что кому генерал Инвертор только потребляет, а зарядка пропадания электросети, там вот эти графики, зарядка шла от солнечной панели аккумулятора. А ночью солнца нету, аккумулятор разряжается на время отключения электроэнергии, появляется горсеть, начинает аккумулятор заряжаться в автомате, все работает. И откуда же ему брать? Солнца нету, поэтому он берет с горсети. Поэтому прошлый месяц поднялось потребление именно э, ночью, ночного тарифа. Прям видно сильно, что поднялось. А днем не сильно, потому что перекрывают солнечные панели. Ну, все логично, в общем-то. И спрашивают, как ты доволен там, этим инвертором по ВМР, который я приобрел, 10,2 киловатта. На два поля можно подключать там солнечные панели. Проблем нету. Как только будет что-то, я с вами с каждым видео делюсь, потому что ну, уже вник в эту тему. Не хотелось, но пришлось вникать как многие из вас, вот в телеграм-канале, в чате мы списываемся с вами, вы также пишете, что да я же тоже такой, как вы, сам ищу информацию и делюсь с вами. Это лайк. Подписывайтесь на телеграм, там мы с вами также делимся всем и ссылками, где заказать, что заказать. Вот сейчас на Алиэкспрессе заказал автомат, он такой большой, огромный. Постоянка, там 250 ампер для, буду на аккумулятор от инвертора, между инвертором и аккумулятором ставить буду такой защитный автомат. То также мне человек вот помог в телеграме, в моем чате, зашел, скинул ссылку, он заказывал, и я заказал себе. По аккумулятору, ну так же, ну работает. Кто-то там спрашивает, вы емкость замеряли 200 ампер час? Ну, да не замерял. Работает, работает, выполняет свои обязанности, хватает его надолго, мне полностью дом может держать без, без ничего вообще длительное время. Можно заказывать, работает с инвертором без проблем. Пока никаких вопросов, в общем-то, нету. Как только будут вопросы, я с вами делюсь всей информацией. Ссылки на все также я оставляю под видео, в закрепленном комментарии. И в Телеграм заходи, там тоже, там просто что в Телеграме возможно какую-то фотку скинуть, что под, в комментариях под, в, под видео в Ютубе не сделаешь. Ну и что главное ж для меня это в данном случае пока вот время у нас такое, когда мы переживаем его не экономия, а постоянство, именно наличие электроэнергии. Здесь многие там пишут, спрашивают, не знаю, наверное, люди не из нашей страны, что, а когда тебе отобьется эта система, ну как она отобьется, я ее не брал, чтобы зарабатывать на ней, я ее взял, чтобы у меня альтернативы другой нет, у меня нет куда взять электроэнергию, поэтому я взял ее вот. Ну, альтернатива есть, вот генератор стоит, на газ я его перевел, все. Но генератор это совсем другое дело, когда ты попробуешь именно вот солнечную панель с инвертором, с аккумулятором, ты понимаешь, что тут ты независимо от вот этого вот заводки, заправки, тарабанит постоянно что-то. Генератор просто отходит на второй план уже отходит он на то время, когда, ну все, нету ничего, нету ни солнца, нету ни, ничего, вот апокалипсис. И тогда ты заводишь генератор, подрубаешь его, показывал я вам, как я подключил его к дому. И он работает какое на какое-то время, ты будешь опять же со светом. А так вот, как на постоянку, то вот этот вариант инвертор плюс аккумулятор, как бесперебойник, для твоего дома идеальный вариант. А плюс солнечные панели это уже как альтернатива гор сети. Ну, в солнечные дни, понятно. А зимой уже будем смотреть. Тоже буду снимать видео по зиме, посмотрим, как оно работает. Пишите также свои комментарии, кто что покупал, как вам оно, как оно работает. Я не специалист, не установщик, а именно такой же человек, как вы, который интересовался. Рискнул, купил, установил. Ну и продолжаю дорабатывать там по возможности. Много вопросов без солнечных панелей. Будет ли эта система работать? Да, будет, конечно. Инвертор, аккумулятор. Это ваш большой бесперебойник на квартиру, на дом. Панели это как доп. опция для экономии. Ну и для, ну, в общем-то можно сказать, для экономии. А большой бесперебойник это инвертор и аккумулятор. Чем больше емкости аккумулятор, соответственно, он больше размерами, больше весом, тем на больше у тебя жизни хватит твоего дома в условиях блэкаута. Все просто. Инвертор уже по мощности, смотри, который тебе нужен. Ну, однозначно, 48-вольтовая система. Ну, я так думаю, потому что по опыту людей, которые снимают ролики, кто-то начинает с 12 вольт, 24, потом 48 останавливается на этом. Поэтому лучше не начинать не тратить деньги на вот то, а покупать именно 48 вольт, систему собирать и пользоваться. Ну, как, как минимум, если у тебя небольшое потребление квартиры, квартира небольшая, то как минимум это ну, 24, я думаю. Но 12 ну, уже не стоит рассматривать вообще. Но идеальный вариант, конечно, это 48 вольт. Все это я вам показывал в своих видео. Делюсь с вами впечатлениями и жду от вас также комментариев. Лайк, подписка на канал. Всем удачи и до следующих видео.